Кто? Алло? Кто? Ля-ля. Посмотрим. Так, псина какая-то. На тропинке, что идет сквозь поля. А почему сквозь 2 раза? Стоит худая дворняга. Она жалобно смотрит по сторонам в попытке найти какую-нибудь еду. Оба. Лучше не заходить туда сейчас, проверю днем. Да подожди. Че, никуда нельзя, блядь? Вы че, охуели? В чистом поле стоит дом вашего соседа. В окнах темно, и, похоже, его семья сейчас спит. Я ненавижу звук стука в дверь. Мне прям не по себе. Ну, че он стучит, сучара? Я ему сейчас печеньку юбилейную в глотан засуну. Прям поперек глотки, блядь. Не разламывая. Все? Я не могу сейчас спать. А почему мы должны кого-то пускать? Кто стукает? И вот именно, блядь, заебали. Сейчас открою, сейчас открою. Сука, заедут всякие. Так, слушай, а что тут? Найти изоляцию и одиночество. Loneliness and isolation. Ну, допустим. Да все, иду, блядь, сучара. Можем открыть? Ой. Какая-то это, не стучи. Сука, по башке пусть себе постучит, долбоёб. На улице валяется несколько сильно выпивших пинчук. Несмотря на то, что они лежат на холодной земле, кажется, синяки крепко спят. Им сейчас хорошо. Ну, не будем им мешать. Стук их, блядь, вот этот ебаный, видимо, не будет, да? Это мы? Я не так выгляжу. Я прошу заметить. Это какой-то этот фунфурик со стримов нижнего интернета, я вам отвечаю. Это не я вообще. Или его не фунфурик звали? Не фунфурик. Я забыл, как его звали. Вот этот типуля. Извините за таких людей. Упоминание, но с габзавром, который был. Не суть, Майкл балуется, сучит. О! Блять, это гармаш! Это гармаш! К нам гармаш пришел, чекайте. Привет, сосед, давно не виделись. Как жизнь? Да, все как всегда у нас. У нас все ровно, блядь, все как всегда. Ну что, почему зашел-то? Немного беспокоюсь за тебя. Начать что-то нехорошее. Мне звонила двоюродная сестра. По их новостям говорят, что с Солнцем происходит что-то странное. И про людей, лезущих из Земли, их почему-то называют гостями. Знаем мы гостей. Так, жуть какая-то. Надеюсь, все это неправда. А что с Солнцем? Оно то ли взрывается, то ли вспышки на нем. Известно одно, с ним что-то не так. Ты ведь заметил, что это лето самое жаркое? Похоже, нам надо готовиться к худшему. Сестра сказала, что оставаться дома одному опасно. Поэтому я пришел, чтобы тебя точно не угробили. А тебя не угробят, блядь? Шел откуда-то с домов, непонятно куда-сюда, уже бы ёбнули 100 раз. И без солнца, и без гостей. А как же твоя дочь и жена? А че я хрюшку-то, блядь, оформила? Что-то похрюкиваю. Извините, не переживай, ко мне как раз на днях приехал хороший друг. Он присмотрит за моей семьей 1 ночь. Как-то это сомнительно, блядь. Ладно, давай тогда с утра продолжим разговор. Я буду ждать тебя на кухне, увидимся утром. Интересно, девки пляшут. Кажется, больше никто не придет в эту ночь. Давайте еще посмотрим, мало ли там кто пробегает. Ну, вроде нет. Ну, узнали, да, локацию вот это вот с Джеймсом? Узнали, да? Все узнали, да? Угу. О, нихуя себе, смотрите, это похоже на лицо Макакуса. О, это что такое? Точные новости. Это что такое, блядь, за покемон? Сегодня в 6:28 утра на Солнце произошел мощный выброс энергии. Данная вспышка оказалась больше, чем прогнозировали ученые. Температура на улице достигла критической отметки. Власти объявили режим чрезвычайной ситуации. Мы просим всех граждан избегать выхода на улицу в дневное время. Нихуя себе. Давай спать ляжем. В смысле я полон энергии? Когда это было причиной не ложиться спать? Что за балерина? Это собака. Сфинкс! У меня такой же, верите, нет? У меня такой же. Верите, нет? У меня такой же. Верите, нет? У меня такой же. Верите, нет? Это какая-то карта Таро или что это? Это книжка. Ладно. Вайб интересный. У нас такой на даче, мне кажется, диван у бабушки с дедушкой есть. Так, смотрите, какие-то буйволы, блядь. Птички-хуички. Что-нибудь есть? Ничего интересного нет. Мерлин Монро, окей. О, нихуя себе, это нас уже ждет, товарищ. Гармаш. Блядь, это гармаш плюс Костя Воронин, чекайте. Проклятие, все-таки это правда. Ладно, тогда все, что я говорил, имеет смысл. Не выходи на улицу днем, и тебе придется пускать к себе других людей.
Зачем мне пускать к себе незнакомцев? Я знаю, ты сторонишься людей, но так надо. Так, откуда он меня, блядь, настоящую знает? Он охуел? Двоюродная сестра толком не сказала, почему именно нельзя оставаться одному. Вот, что она упоминала? Если кто-то будет спрашивать, один ли ты, отрицает и говорит, что в доме еще кто-то есть. Откуда у нее такая прошаренная сестра, блядь? Что-то она знает, пиздодельная. А какой от них толк? Принесешь что с собой, расскажут чего интересного. Не забывай проверять их на признаки гостя. Из-за жары у тебя будет мало сил днем. Поэтому внимательно выбирай, у кого хочешь проверить признаки. Проверки сильно утомляют. Тебе ведь надо внимательно всматриваться. Насчет разговоров не беспокойся, они не будут тратить силы, так что говори сколько хочешь. И лучше смотри, блядь, это же реально Костя Воронин. Ну вы мне ебете мозги или что? Это прям Костя Воронин у холодильника стоит. А лучше смотри в окна. Телек это, конечно, хорошо, но не помешает, значит, что происходит вокруг. Что нам теперь делать? Боюсь, все, что мы можем, это пытаться выжить. И пить пиво, видимо. Надеяться, что этот кошмар скоро закончится. Думаю, правительство поможет нам как-нибудь. Может, отведет всех в убежище или вроде того. Если что, держите рядом с моей семьей. Кстати, я тебе там ящик пива принес. У меня брат жены в пивоварне работает. Выпей его и ложись спать. А чё он просто не пошел к его жене с семьей? Пей пиво, отдыхай. Это мы можем сделать. Это мы можем. Это мы сейчас и оформим. Оп, что в холодосе? Пивко. Таракан, фу, блядь. А его можно съесть? Оп, убили. Похоже, не только гости будут докучать. Бобер Черни. Семейный бизнес двух братьев, живущих близ плотины. Даже так. Вкус пива имеет небольшие древесные нотки, создавая ощущение прогулки по лесу в теплый летний день. Я могу сейчас бахнуть, и у меня будет... уменьшает энергию. В смысле, мне нужна энергия, вы что, ебанутые? Ложись спать. Подожди, а мне больше не надо никого там пустить, блядь. Здравствуйте. Такие неинтересные. О, вот они мы. Ну, какой-то мы крип. У вас нет ощущения, что мы какой-то криповый парень? Мы как будто реально из какого-то нижнего интернета, блядь, или из какой-то крипипаста. Мы прям крипулька. Как же разморила от пива. Лучше всего сейчас лечь спать. Хорошо. Ну, погнали. Да вы заебете стучать. Долбоебы. Ну-ка, смотрим. Вдалеке стоит дом соседа, что сейчас гостит у вас. В окнах горит свет, и кажется, семья ждет, пока он уйдет от вас обратно домой. Что-то он долго, да, у нас сидит? А не засиделся ли ты, друг? Опа! Видите, как за окном и поле проводит время несколько подростков. Выйдем завтра, там, блядь, шприцы валяются и пивные банки. Пустые. Они беззаботно сидят и о чем-то болтают, не обращая на вас внимания. А вы что у меня на участке сидите, малолетние, блядь? Ну-ка, присели, блядь. Тут чё? О, синие ушли. Никого нет, даже пьяницы ушли. Никого-то боятся. Подростки не боятся. Ну, подростков самих все боятся, так что... Здравствуйте. Привет. Мой папа у вас, вы позовете его. Днем было не страшно, но сейчас страшно. Много людей выходило ночью гулять. Расскажи что-нибудь о папе. Я много про него знаю. Ну вот много и рассказываю. Ебать, у тебя улыбочка, малыха. Перед тем, как пойти в гости, он любит попить немного пива. Хи-хи. Мне он заставляет и обед, и ужин, и сок. Я сегодня попробовала пиво, которое он пьет. Фу, гадость какая. Зачем такое пить, если есть сок? Ой, не говорите ему, пожалуйста. Боишься гостей? Не знаю. Всех боятся. Мне тоже страшно. Я не видела ни одного из них. Они страшные, больно бьют. Если меня мой друг из школы ударил больно, он тоже гость? Папа сказал быть осторожной. Я очень осторожная. Очень тихонько сюда пришла. Никто меня не видел. Спасибо вам тоже. Мы уже пойдем? А то мне страшно одной ночью. Мы будем играть в игру. Он сделал мне какую-то, там надо кубики бросать. Потом ходить по предметам и... Ой, по предметам, то есть по креслу там или дивану. И вот надо строить дорогу. Короче, я покажу вам потом. До свидания. О, Колю Воронина. Ой, тьфу ты, блядь, Костю Воронина забрали. Все. Что у меня сегодня язык, да? Заплетается, заметили? Ой! Меня просто выгнали. За что? Не каждый выдерживает мой темперамент. Но я не обижаю никого, не подумай. Просто тошно иногда, сам понимаешь. Что думаешь, впустишь? Ты не гость? Думаешь, я из этих чудовищ? Нет, не гость. Но спрашивать каждого в лицо об этом ебаный бред. А ты слышишь? Ты, блядь, не матерись? Не матерись здесь? Только я могу материться. Впрочем, теперь по-другому не будет. Почему думаю, что тут будет по-другому? А что, мне сдохнуть под солнцем теперь? Не, домовладелец, мне такое не интересно. Пока жив, еще поищу с кем поговорить и на какую тему. Ты не впустишь, повезет в другом месте. А что ты к себе домой не пойдешь, долбоеб, блядь? Ты же где-то жил до этого. Если в этом новом мире остались везения и не ублюдки. Пустим? Давайте пустим. Не, ну мне не нравится, как он высокий, конечно. Да похуй, давайте пустим. Спасибо, доверие к людям сейчас не больше монеты. Поэтому ценю твое доверие. Может, ладно? Не могу обещать ничего.
Ну и где он? Кто еще стучит? Вас тут сколько, долбоебов? Подожди. Где он сидит? Где он? Куда? Ну он же не в спальню ко мне прям. Ну-ка. Здравствуйте. Какая-то это у нас. С челкой на букву М, не будем называть. Извините, что так поздно. Днем как-то жарко. По телевизору говорили, что лучше не выходить при солнце. Не найдется ли у вас местечко для меня? Ты кто, блядь? Я жила поближе к городу. Там, конечно, асфальт нагревается очень слабо. Эх. Я вообще кассиром работала когда-то. Сейчас уже нет. Меня уволили, с работы как-то не повезло. Что теперь будешь делать? Постараюсь как-то выжить. Страшно, конечно, когда вокруг какие-то гости, солнце адски печет. Очень хочется пожить. Эх, ой. Так, разве вам не страшно? Скажите, что все скоро кончится, пожалуйста. Блять, я не знаю, она меня пугает, но давайте ее возьмем. Спасибо, правда, спасибо. Господи, я проживу еще какое-то время. Где они сидят? Кажется, больше никто не придет в эту ночь. Где она? Опа. Где они сидят? Я не понимаю. Не в спальне же у меня. Я нихуя не понимаю, ребят. Эти сидят, кайфуют там. А чего они все к нам ходят? Пусть своей жизнью занимаются. Вот и я думаю, они дохуя ли народу к нам приперло? А где они вообще? Мы их типа пустили, но где они? Добрый день, в эфире новости. Активность солнца не снижается, а уровень преступности незначительно вырос. По последним данным, число убийств за последнюю ночь превысило среднесуточные показатели. Эксперты полагают, что это связано с появлением гостей и ростом тревоги в обществе. Теперь переходим к минутку. В нашу студию только что поступило срочное сообщение о контактах с гостями. Очевидцы описывают их как существ, имитирующих внешний облик и поведение человека. Просим вас избегать контактов с гостями. Из одного случая удалось выявить признак этих существ. Это идеальные белые зубы. А показательным случаем можно считать произошедшее с одним из очевидцев. Ой, нихуя у них ебал. Это вот этот вот протокол напоминает мне, как это крипипаста называется. Вот это где еще выгу. Вот этот чел. Как она называется? Мандела, каталог Мандела, вот. Он наткнулся на бездомного с идеальными белыми зубами, который оказался гостем. На этом все. Сохраните спокойствие и не выходите из дома в дневное время. Далее прогноз погоды. О, вот он. Да? Ты что-то хотел? Мне надо тебя проверить. Что ты хочешь проверить? Зубы. Тебе показать мои зубы? Ну посмотри, на них еще остался привкус несчастья и дыма. Опа! А зубы-то хорошие! Зубы-то хорошие, ребят. Желтоватые, да? Вот не доебывайся до меня своими тестами, я не гость. Нихуя не желтоватые, хорошие зубы были. Да-да-да, взрыв солнца, приход гостей. Они все ёбнулись, кто на фоне стресса, кто-то алкоголь. Ну, у меня фляга свистела от злости. Я поднялся на стол, кричу им что-то вроде заебали винить все вокруг себя. Давайте людьми оставаться. Слезы в пене помехой не будут. Хмели солод, соленым вкуснее. Да кому это только надо? Ну ладно, так. Где сидит наша подруга? Ой, блядь. Она реально вот эта девочка с каре, блядь. Которая делает что-то на букву М, ребят. Эх, надеюсь, скоро все закончится. Как вас лишили дома? Ох, я хорошо помню тот день. Меня уволили, и хотелось просто добраться до дома, лечь на кровать и плакать. Пришла в прихожей кучу сапог. Подумала, это соседка к себе друзей или родных привела. Я пошла к ее комнате, хотела узнать, как у нее дела. Подойдя, я услышала странный шум. Я стала немного не по себе и решила тихонько взглянуть, что там происходит. И успела только слегка разглядеть соседку, которая неподвижно лежала на кровати. Как вдруг меня дернул сзади какой-то неопрятный мужчина и сказал, туда нельзя, ей нехорошо. Пойдем лучше на кухню, посидим там. После этого он потащил меня за руку и задел за кухонный стол. Я хотела оттуда уйти, но страх сковал меня так сильно, а потом мне надо немного отдохнуть, живот крутит в тревоге. Ох. Давайте проверим. Зубы, малыш. Я не могу вспомнить, когда была у стоматолога. Была ли я у него вообще? Господи, от страха не могу вспомнить ничего, даже что вчера ела. Опа! Они дохуя ли хорошие зубы? Что же, я подхожу под описание? Давай-ка ты съебешься. Я гость? Как? Не надо. Ой, из дома выгнали, с работы уволили, теперь еще и мозги вышибут.
Я могу ее выгнать? То есть я ее не выгоняю, да? И не убиваю. А я думала, я просто ее выгоню на улицу. В смысле, убивать я тоже никого не хочу, как бы. Все? Блять. Реально, нахуй? Поиграть, блять. Ну ладно. Ой, сейчас придут, блять, по мозгам стучать. А мы можем к ним зайти вообще? Нет, конечно, нас никто не пустит в нашем собственном доме. Так, что тут происходит? Ой, блядь, здравствуйте. На тропе стоит бледный, как сама смерть, человек. На его коже странные складки. Кажется, эта кожа ему не по размеру. Бррр. Отсюда не видно его глаз, но чувствуется, как он сверлит вас своим взглядом. Съебался отсюда. Вы чувствуете страх и молите Бога, чтобы жуткий гость обошел дом стороной. Сейчас постучи, сука, по башке. На земле лежат тела подростков. Кто-то убил их. Вот, блядь, доигрались нахуй. Дослушались свою пошлую моли у меня во дворе. Вот такое вот бывает. Ой, здравствуйте. Ничего себе, как интересно. Здорово. Давно не виделись. Как жизнь? Ты, блядь, кто? Ой, ты не мой приятель. А давно вы здесь живете? А тебя ебать не должно. Мне кажется, ты что-то не туда куда-то пришла, малыха. Да не, ну не мог же я. А, малых, ладно. Не. Да. Бля, походу я реально ошибся. Слушай, я такой путь проделал. Можешь, пожалуйста, пустить меня к себе, а? Это что? Слушай, мы, блядь, смотрели всем чатом тут забавные игры. Нас такой хуйней не проведешь. Да, иди отсюда. Да чё ты, а? Ага, я же вижу, что ты парень норм. Может, энержека? Кто? Заставить тебя передумать. Какая нахуй энержека? Это не играет в мою жизнь. К тебе тоже такие приходят типарики? Пообщаться, так сказать. А то я так заебался катить сюда, ты бы знал. Хорошо, проходи. Нет. Не, иди-ка ты отсюда. Уйти ты, долбоеб? Как я уйду? Ну, сука, как прикатил сюда, так и укатишь. Еще и на агрессивных. Нахуй ты мне такой злой тут нужен? Съебался нахуй отсюда, блядь. Еще и скукурузил ебал. Это этот, блядь, это Кобяков. Ой, покатил я отсюда, умалишенный. Ты ненормальный, блядь. Ты мне тут такой не нужен, съебался. Псих, блядь, какой-то. Так, это что там? Все стоит, пялит. Вот что, вот иди доешь. Иди доешь, вот там покатил. Ёбик, вот к нему и иди, на мой дом не пялься. Сучара, блядь, стоит. Ой. Здрасте. Спустишь? Ты чё, блядь? Попал под дневной свет, пока тушил лесные пожары. Остался последним из бригады. Остальные... их не отпустило начальство. Да ты что? А тебя отпустило прям. И они остались на вечную смену. Еще не в больнице-то. Больниц? Нет больше никаких больниц, приятель. С приходом гостей больницы потеряли свой смысл. Тяжело лечиться, если ты не доверяешь тому, кто тебя лечит. Никто мне уже не поможет. Лучше бы я остался тушить пожар и умер там со своими друзьями. Все равно недолго осталось. Бля, давайте пустим. Вот его я хочу пустить. Спасибо тебе, приятель. Думаю, я недолго сдержусь. Хоть не на сырой земле придется умирать. Нам перед тем, как отправиться тушить пожар, дали на работе вот эту бумажку. Хотели, чтобы мы явились в карантинные зоны КЧС. Только вот кто туда пойдет, если там все гибнут? Мне она все равно больше не нужна. Держи. Можешь ее выбросить или воспользоваться еще как-нибудь. Такой, я не знаю, реально фунфурик какой-то конкретный сидит. Да хватит! Вы кто такие? Здравствуйте. О, выпивохи, смотрите. Ну, подбухивают. Девчонки подбухивают, судя по их лицам. Здравствуйте. Ох, обопрись на меня пока что. Ничего, что мы пришли сюда. Вы обе больны, или только одна из вас. Но мы не церемонимся. Мы все в разной степени больны депрессией. А люди с депрессией не так выглядят, это алкоголизм. Вы понимали, к чему все идет еще до начала проблем с солнцем? Да ты что, блядь? Вы же следили за новостями, все шло к этому, но я думаю, до полноценного взрыва все равно не дойдет. Че ты мне зубы заговариваешь, блядь? Бабка на базаре. Блядь, что будете дальше делать? Мне нужно найти место, где сестра почувствует себя немного спокойнее. А потом срежиссируем новую жизнь. Думаете, дальше жить невозможно? Я с вами не соглашусь. Дальше должно стать полегче. Кому, блядь? Что-то я не знаю, плюс 2 рта на наш дом. Как-то я не знаю, ребят, я как-то как две алкоголички, они у меня сейчас все мои запасы пива выпьют. Ну ладно, давай запустим. Может, с ними веселее будет. Джазу дадут.
Спасибо, помоги. Еще и помоги занести. Спять родителей будто подкосила ее еще сильней. Но она уже долго в таком состоянии. Может, у вас она немного придет в себя? Два человека за раз, двойной риск, но они тоже ищут спасения. За окном стоит сосед и его дочка. Они весело играют, пытаясь забыть о происходящем ужасе хотя бы на миг. Это мило. Добрый день, в эфире новости. Аномальная жара продолжает усиливаться, нашествие гостей не прекращается. Для решения возникшей ситуации правительство организовало специальную службу. Комитет по чрезвычайным ситуациям, сокращенно КЧС. Ее сотрудников можно узнать по желтым костюмам химической защиты и противогазам. Несмотря на недавнее начало работы, комитет уже выявил новый признак гостей. Что происходит в чате? Грязь под ногтями. Грязь под ногтями происходит. По данным специалистов, этот признак помогает выявить гостей, которые повылезали из земли. На этом все. Сохраняйте спокойствие и не покидайте дома в дневное время. Далее репортаж про бледного маньяка, но сперва реклама. Маньяк, который поймал бледного. Опа. Эх ты вас, сколько тут. Черт, как же жарко. Как твое самочувствие? Кажется, все еще хуже, чем я думал. Проклятие. Чувствую, я не протяну здесь больше недели. Правда, знаешь, мне греет душу, что ты решил впустить меня. Спасибо. Но я сижу здесь, пока остальные ребята умирают. Я мог бы быть там вместо них. Мне уже все равно нечего терять, ведь и так умру. Ну и чё? Ну и иди тогда. Что-то хотел? Здесь по-другому? Я не лезу уже никому. Себе дороже. Ну, послушаешь телевизор или какие разговоры, снова аж свербит все внутри. А потом спрашиваю себя, а оно мне надо? Нет, все, домовладелец, и так нервы ни к черту. И без всего этого уже тоскливо жилось, а тут еще. Как алкоголизм продвигается, девчонки? Надо только собрать силы, не дал бы кто еще этих сил. Как твоя сестра? Мне приходится ей помогать очень во многом. Вчера мне удалось искупать ее в ванне. Дома она не могла даже залезть туда. Пока изменений никаких, но спасибо за внимание. Людям с депрессией очень непросто. Я боюсь, что в какой-то момент нам надо будет бежать, а она просто не найдет в себе сил. Или не сможет поесть, просто потому что на это нет сил. Я и сама устала, пожалуй, отдохну немного. Вот и конец. Ты как? Я чувствую, как тяжелое одеяло, очень тяжелое. Сдавливает мне тело, я не хочу. Ой, блядь. Ну, давайте смотреть. Давай, блядь. Руки. Руки. Куда они вообще полезли? Ногти испачканы на земле, это признак. Они же могут руки помыть, и все. А какой-нибудь садовник сразу становится гостем, получается? Ёбаный бред. Смотри, ногти. Нормальные. Ну что, я гость? Ну еще бы нет. Давай с зубов начнем. Зубы точно вот. Зубы такие. Вышибешь их мне. Опа, зубы типа неправильные? Подожди, давай еще ногти у нее посмотрим. Ногти нормальные. Не, я не думаю. Я думаю, она просто... У нее тело уже просто не работает. Ребят, я думаю, там уже просто все это самое. Дай ноготки, малыш. Так, ну давай, давай. Я не вижу, земля есть? Даже не помню, что ковыряла землю. Так, все, ты меня заебала. Ты меня заебала, ты гость. Все, давай. Съебалась отсюда нахуй. Не понравилась она мне. Она была гостем или нет? Там кто-нибудь скажет, это было что вообще? Их-то там народу. У соседского дома стоит небольшая группа сотрудников КЧС. Интересно, о чем они разговаривают? Может, берут образцы почвы? Или ищут место для развертывания базы? Так, симулятор в песке, да-да-да. Сгоревшие дотла тела подростков. Это от солнца их так сгорело? Нихуя себе. Опа. Группа вооруженных солдат. Видимо, небольшой отряд выслан сюда из города для обеспечения безопасности КЧС. Да, взлетали лишь обрывки фраз про бледного мужчину с голым торцем. Может, не хотят выстрелить того жуткого гостя? О! А вот и он! А вот и он! Привет! Пускать не собираюсь. Дверь надежная у тебя? А то мало ли, сам понимаешь. Нам угрожает уже, видели вот это? Нам угрожает. Чебурек, блядь. У меня ружье. Это отлично. Все, что мне совесть оставит, я бы заела зубами, да? Но скажи, ты дома один? Я не один. Сегодня тебе повезло. Я слышу, как кто-то шепчется в твоих комнатах.
Но кто знает, что будет через несколько дней. А он с нами флиртует или что? Я не пойму. Он, по-моему, с нами флиртует. Ой, блядь, еще и пророк Санбой пришел к нам сидеть, и прикиньте. Привет, человек. Как же нам повезло, мы застали своими глазами наказание людских страстей. Земля очистится, солнце сделает свою работу, я уже не хочу его пускать. И мы пойдем в новый чистый мир. Вот такая, блядь, благодать. Чел, ты меня пугаешь. С ума, что ли, сошел? А ну послушай, сейчас я тебе кратко сводочку расскажу. Солнце горит и печет нас не просто так. Оно из нас выпекает грехи. Мы все натворили всяких дел, и вот теперь солнце злится. Дает по нам свой удар. Это хорошо. Все грехи закончатся, будем жить как следует. А ты-то, блядь, что, безгрешный? Да я тут при чем? Мы все будем хорошо жить сразу после помощи солнца. Солнце поможет просто нам избавиться от всего вот этого, понимаешь, нет? Да все ты понимаешь, поэтому ты и жив. Съебись. Он что, глупый, что ли? Ты глупый. Ты погоняешь праведного человека, съебался, ты мне еще тут будешь людей в свою секту зазывать, блядь. Иегова, съебись отсюда. Пустив меня, ты получишь щедрую награду от самого Солнцеликова. Блядь, это реально пророк Санбой. Это реально пророк Санбой какой-то. Что за референсы? На сан, так сказать. Подумай еще раз, человек. Съебись отсюда. Ты притворялся, что ли, что не знаешь ничего про солнце? Ну иди тогда нахуй. Я спасу кого-нибудь еще. Все, пока-пока. Ой, блядь. Нормально кто-то придет мне в хату? А то я одну ёбну уже. Мы снова встретились. Я тебя не видел раньше. Я помню, что в прошлый раз было по-другому, но мы живем. Странно, не знаю, как объяснить. Мне хочется начать общение с одной активности. Погадаешь мне по книге? Какую страницу открыть? Давай вначале. Мертвый придет и скажет, и ему не поверят. Надо же. Это все еще актуально, хотя сейчас это и не удивительно. Что это значит? Это надо хорошо обдумать. Есть ли у тебя самого мысли на этот счет? На самом деле я пришел сказать тебе кое-что. Через некоторое время произойдут такие действия. Тебе нужно быть готовым. Я понимаю, звучит странно, но тебе надо впустить персону с котом. Точно знаешь, что тебе это поможет, пока не могу сказать как. Но выбирать тебе, конечно, что с этой информацией делать. А пока я подумаю над значением твоего выбора в гадании. А это будет влиять на концовку? А он не придет? Он не хочет зайти? Я хотела его впустить. Он такой хипстер прикольный какой-то. Эх ты, блядь. Я могу у тебя отдохнуть. Откуда ты пришла? Уже не помню. Все равно откуда. Вот это меня напрягает. В смысле, уже не помню, блядь. Я очень устала. Если не отдохну, просто упаду под окнами. Твоему напарнику плохо? Это мой муж. Он умер. И нахуй ты его таскаешь? Я не могу его нормально похоронить теперь. Отпускать его теперь мне бессмысленно. Я хочу, мы-то убили, надо кого-то запустить. Не думаю, что он останется надолго. Мне бы только передохнуть. Надо кого-то запустить вместо того. Кажется, больше никто не придет в эту ночь. Ну ладно. Добрый день, в эфире новости. КЧС принял новые меры для разрешения ситуации с гостями. Организованы карантинные зоны для людей с социально опасным статусом. Также КЧС выявил новый признак гостя в результате экспериментов с задержанным. Каких, блядь, экспериментов? Кровавые красные глаза. Но это даже от недосыпа и слез, может быть, я вас умоляю. По нашим данным, КЧС выявили этот признак в результате обследования задержанных гостей. Существа получают травмы глаза, так как глаза существ воспаляются и краснеют из-за повышенной чувствительности к свету. Ну что? Сохраняйте спокойствие, не покидайте дома в дневное время. Блять, ну у нее глаза будут красные, заплаканные, она же в депрессии. Вы что, смеетесь? Этого я вообще не вижу смысла проверять. Вы его видели? Он труп ходячий. Пусть доживает свое. Ой, блядь, ты что мне за это? Она плавает в формалине, устроилась здесь. Отдохнуть бы немного. Чтобы он был жив. Мне вообще ничего не надо больше. Может, еды дать, воды? Я тут хочу посидеть. С тобой посидеть? Я хочу с ним побыть. Ты мне не вернешь никого. Я даже похоронить не могу тебя. Что мне делать? Ты можешь нам дать это? Зубы покажи. Что? Ладно. Все? Я могу побыть спокойно одна? Зубы слишком хорошие. Блядь, зубы слишком хорошие. Ему нравились мои зубы. Правда, мне хотелось поставить брекеты. Больше я и не думаю о брекетах. Пока ты не попросил показать зубы, я даже не вспоминала об этой мысли. Потому что я на нее смотрю. Вот Ева Грин, блядь. Ну что, мы сейчас глаза проверим, они красные будут, ногти грязные будут. Но я не хочу ее убивать. Я не думаю, что она гость. Мы сейчас всех, у кого не посмотрим, блядь, у всех будут признаки гостей. Чекайте.
только не мучай сестру. Давай с глаз начнем. Да, сестра часто плачет, но глаза у нас до сих пор очень похожи. Не красные, я имею в виду. У тебя все нормально с глазами. Может, уже отплакала свое. А зубы покажи. Когда был подростком, пытался открыть пиво зубами. Окончились неудачно, научилась зубами ухаживать. Да вроде все нормально с ней. Ладно, я их не трогаю, девчонок. У них просто алкоголизм. Тем более, вот говорит же, пиво зубами открывала. Ну, по ней видно. А вот этого нашего кореша, мы будем его доебывать, все. Если не выспался или плакал, и перестой понимать, как это работает. Что будешь делать, если один признак подтвердится, или их несколько? Так, ну красоту видно. Теперь пойду стану гостем этой ночи. Поплачу, вспомню спокойные времена. Ладно, никого не трогаю. Ладно. Так и быть, ребят. Никого не трогаю. Да кто стучит, сука? Долбоебина. Да сейчас я тебя... Подожди. Что тут? О, вот он, блядь, с продуктами пришел. Ты посмотри, сука какая. Принес там пакет туалетки или чего. У него в руке... А, это голова в каске. Это голова солдата, застывшая на лице гримасы ужаса. Интересно, чего он больше испугался? Бледного гостя или неминуемой кончины? Соседский дом, что недавно покрасили в белый, сгорел дотла, и теперь абсолютно черный. Похоже, пожар утих совсем недавно. Неужели кто-то поджег его намеренно? Что произошло с соседской семьей? Выжил ли кто-нибудь? Вашу голову переполнили тревожные мысли, вас охватило чувство непонимания и беспомощности. Давайте к нам, соседа, блядь, нашего кореша, Костю Воронина. Эх ты, весь отряд солдат, который был здесь вчера, мертв. Здесь была настоящая бойня. Тела разбросаны по всей улице, у одного из тел отсутствует голова. Неужели их всех убил тот бледный жуткий незнакомец? Доброй ночи. Я из бригады КЧС, обходим ваш район. Почему тебе можно доверять? Я могу показать удостоверение. К тому же гости редко приходят группами, даже почти никогда. Почему ты в защитном костюме? Вам тоже нужен? Нет, но вы можете купить такой, если посчитаете нужным. Мы пока в процессе изучения влияния солнца на окружение. Раз мы часто находимся на улице, нам важно быть настороже. У вас есть план действий? Конечно, мы же не можем действовать спонтанно. Мы отвезем одного вашего человека к нам в лабораторию. Он просто сдаст анализы, мы убедимся, что все хорошо, и вернем обратно. Мне просто ждать чего-то? Да, когда у нас будет вся информация, мы выдадим инструкции. Не стоит сейчас волноваться. Мы забираем одного человека, постараемся вернуть как можно скорее. До свидания. О, жену забрали. Не зря не убили, она в дело пойдет. Все, стой спокойно, не вертись. А что у них с лицами-то? Почему у ребенка тоже лицо как у алкоголика? Я не понимаю. Здравствуйте, помогите, пожалуйста. Что вы от меня хотите? Пустите меня отдохнуть, я жутко устала. Раньше у меня было 5 детей, остался вот последний. Я не знаю уже, где что искать. Мне бы только хорошенько проебать. У нее что, из 5 детей 4 умерло, что ли? Пиздец. Куда делись остальные дети? Я не знаю, может, их отец забрал. Хочу завтра дойти до его дома, но уже просто не могу. Да, мы с ним поругались, но это неудивительно. Если ведешь себя как мудак, сможешь ли ужиться с другими? Конечно, нет. Ох, главное — найти детей. Ну ладно, пройдите, вы, конечно, такие. Тоже Кентукки. Пойдем, ногами перебирать давай, занимай место. Завтра уже пойдем с тобой. Да кто? Сколько можно? Здрасте. Пустите меня. Истерика? Я не знаю, что мне делать, люди. Убили. Убили нашего соседу. Пиздец. Кто это сделал? Там пришли гости, они сидели у нас. Папа чем-то говорил с ними, потом они его убили. Наш дом теперь горит. Выходи. Выходи, моя сладкая. О, этот снова, блядь, умник. В очках. Четырехглазый. Лохозавр. КЧС, что за организация, для чего ее сформировали? Комитет по чрезвычайным ситуациям, недавно сформированная специальная служба, созданная для ослабления возникшего кризиса. Я не знаю, почему у меня как сындук он разговаривает, ну ладно. Они могут решить проблему с нашествием гостей. Точно неизвестно, что именно предпримет комитет. Но можно с уверенностью сказать, что наша судьба в надежных руках. А теперь к новым сведениям. Очевидцы выявили новый признак гостей. Подмышки без волос. Пиздец. А я кто, гость, что ли, тоже какой-то, получается? Подмышки без волос. Как сообщает КЧС, признак связан с тем, что у гостей нет волосяного покрова в этом месте. Все, Вика, сюда. Вики эту дробь в бошку, блядь. Не то, чтобы я сильно сопротивлялась, ну ладно. Комитет просит граждан отнестись с пониманием к проверкам и соблюдением карантинной зоны. На этом все. Сохраните спокойствие, не покидайте домов в дневное время. Далее репортаж про КЧС. Ну что, друзья, блядь. Так, надо у депрессивной подмышки смотреть.
Она бы не брила. В депрессию подмышки, блядь. Сестра мне бреет подмышки, ухаживает за мной. Да ты что, блядь? Похоже, делала это не зря. Ну что? Возьмешь заветную кнопку? Блять, у нее все совпадает. Ну у нее ногти, по-моему. Вика, получается, название 10 часов без Джеймса. Наказание 10 часов без Джеймса? Нет. No. No. Я отращу обратно подмышки, только не забирайте Джеймса, пожалуйста. No. Неважно, я даже своего часа, значит. Сестра ей, блядь, подмышки бреет. Ах ты какая. Пиздень. Ну этого ничего там сыскать даже никак нельзя. Вот я его даже трогать не хочу. Отращивать давай. Ладно, больше не бреюсь, только Джеймса не забирайте. Блять, вот увижу его в жизни однажды, как я ему в глаза после всех этих шуток и снова буду смотреть, а? Это соседская. Я хочу к маме. Что случилось? Я не знаю. Они зашли, начали говорить, папа сказал, что так нельзя. Они сказали, папочка, папа. Я еще завтра с тобой поговорю, хорошо? Девочка даже не слышит вас в своем горе, она одна. Где ребенок? Как же тут душно. Вы же приходили с ребенком. Так он сейчас со мной отошел куда-то. Мне сейчас важно знать, куда делись остальные, и все ли у них хорошо. У вас есть телефон? Я позвонила, чтобы лишний раз его Харю не видеть. Так, давай подмышки. Все, свободно. Десик давно закончился, ты уж не обессудь. Занюхнули, так сказать, контентика. Отпустить. Не, нормально, с подмышками все хорошо. Так, а пиздюк-то где? Ой, блядь, ну погнали. Давай. Подмышки. Так, у тебя все нормально с подмышкой. Я вообще за собой сижу, но сейчас не взяла с собой бритву. Да и в целом не до этого. А если мы сейчас ёбнем сестру? Хотя она в депрессии, но мне... То есть, типа, ее сестра себе подмышки не бреет, а ей бреет, она мне пытается такой донести мысль, да? Что-нибудь пободрее, так и есть. Узнала ли ты про солнце? Оно взрывается. Только сегодня ночью узнала об этом. Получается, это конец. Не останешься даже следа от нашего существования. Интересно подумать над этим. Чё нахуй? Ты дурак, ЧС мозги проели тебе, или ты наебенился? Думал, все крепко уже выпили. Ну не, если ты просишь, я тебе покажу. Нормально. Получил, что хотел? Нанюхался от души. Спасибо, что в шопу не залез. Фу нахуй. Кто стучится в дверь? Ко мне. Стол, ты с сумкой на ремне. Опа, от дома уже руины только остались. Лишь призрачный силуэт. Хотя только недавно здесь жила вполне счастливая семья. Странное чувство охватывает вас, словно вы знали, что это произойдет. Будто вы чувствовали, что смерть заглянет в этот дом совсем скоро. Да хватит ко мне ломиться, блядь. Невоспитанные долбоебы. О, смотрите, он нам подарок. Подарок. А, там даже кожа. А, ну это, видимо, солнцем, да? Солнцем так его разъело башку. О, сидят пацаны. Смотрят место. Я просто смотрю, как разваливается мир. Они забирают все снаряжение и оружие у мертвых солдат, чтобы оно не досталось мародерам. Теперь мешков с трупами на пару больше. Привет, жилец. Нихуя себе, Озон-газон. Настроение ни к черту, я заранее прошу прощения. Так много ублюдков вокруг. Надеюсь, ты не один из них. Ты про кого? Да про всех. Про ублюдков, которые сдерживала только вера или еще что-нибудь. Когда Бог умер, для них нихуя человеческого не осталось. Про животные ебучие. Вот не хватало нам этих приколов с гостями. Тут еще и эти. Ты чем-то отличаешься от них? Я хочу верить, что отличаюсь. Знаешь, меня до усрачки пугает возможность склониться к маньякам. Или к жертвам. Обе стороны пиздец. Хотя... Жертвы хуже. Они просто сидят и ждут, пока их отпиздят, оторвут им зубы или еще что сделают. Ты бы понял мою ярость, если бы видел то же, что и я. На, проходи. Понятно. Здесь уже две сестры. Я только глянула, сразу ясно. Все тут тихо дышат, прогибаются, лишь бы не тронули. Таких я не переношу. Противно даже рядом находиться. Либо вот эта хуйня, либо я. По-другому не бывает. Я не умею жить с теми, кто сглатывает вместо того, чтобы выйти. Какой-то ты долбоёб. Ну и иди нахуй тогда отсюда. Лучше потеплее устроить жопу рядом с тем, кто уже прижился, да? Ну и срал я на вас. Пошли вы нахуй, блядь. Долбоёб какой-то вообще конченый. Просто какой-то нахуй еблан, блядь. О, бабка. Привет, дружок. Что тебя притомился сюда идти? Отдохнуть у тебя можно? Ты прям сюда шла? Да не прям сюда, конечно. Ха-ха.
С кем надо жить, сама сведет, никого не пропустим. Раз сюда пришла, значит сюда ноги привели, глаза привели. Надо так, наверное. Так и шла бы дальше, что остановилась. Ты меня будто не слушаешь, дружок. Притомился идти уже. У тебя можно хоть дух перевести, поговорить с кем. Уже какое-никакое развлечение мне, старухе. Что-нибудь расскажешь, я чем поделюсь. А там уже можно и веки сомкнуть хоть. А, заходи. Ой, дружочек, а что это у тебя тут две сестры? То гремит кто-то, то шепчет себе под нос тенями. Я таких мест боюсь. Я же не зря сразу стой одна, знаешь? Где слишком много криков или слишком много лиц, мне там не бывать. Лучше ты уж с ними, если уж они тебе милее. А я постою на крыльце, подожду, пока ветроперемены тихнут. Не серчай, но я в такие бури не хожу. Я не выдержу, развеюсь прахом. А если я скажу, разберусь, заходи, то типа я сестер должна выгнать? Но коль так, я попробую. Но если снова запахнет грозой или зеркальной ложью, я уйду. Старое сердце не любит тревог. Пиздец. Чё они друг до друга все доебались, там друг с другом им ничего не нравится. Бабуль, ты чё? Какая-то очкошница. А где очкошники? О! Все, мы типа прошли? А концовка-то какая? Я бы ей дверью уебал. Бабки? А я не поняла. А так а чё? А так и чё? Ну, и чё? Я в желание уже добавила. Все? То есть ничего нам не скажут, кто из них был гостем, кто не был? Ничего не скажут, да? Пиздец. А чё играли? Мы можем это еще раз пройти, попробовать. Типа не пускать кого-нибудь, например, кого-нибудь пострелять. Давайте попробуем еще. Будем все просто проматывать. Я знаю, что типа если никого не пускать, то этот долбоёб нас убьет. Там выперли. Иди отсюда. Давай. Да иду. Это я вообще не хочу пускать. Тебе лучше уйти. Давайте тоже не будем пускать ее, потому что я все равно ее ёбнула. Бобер. Завтрак чемпиона. Это ничего лучше пива на завтрак. В чем не прав? О, новая какая-то! У нас такой не было в тот раз, слышите? Я чувствую здесь достаточно какой-то энергии. Что-то очень плохое. Солнце, лев, пятый дом. Все понятно. Вы довольно напористый человек, да? Че? Вижу, вы любите делать, а не говорить. Вечный лев, понимаете, да? И вы здесь скопили как-то много неприятной темной энергии. Пока не понимаю, почему. Так запущено, наверное, надо аффирмацию начинать тут. Ну и? В вашем роду и реинкарнациях были тюремные надзиратели. Них это ж мома. Дайте этому месту. Вы просто повторяйте опыт прошлых перерождений. Вам сейчас надо простить и принять это в себе. Финальный босс. После этого вы можете разорвать цепочку бесконечного цикла, понимаете, да? Давайте возьмем ее. Хорошо, у тебя тут положение прям ресурсное, если честно. Идет энергетический поток через твой дом. Да, лесные пожары. Я хочу его это... Я хочу его пустить опять, он мне нравится. Он мне друг, он мне нравится. О, этот... Ты про кого? Да, про всех. Ну, давай, допустим. Что-то так завелся. Да неправильно свой счет, просто постойчивого ада и приход гостей создает ощущение, что вместе с Богом умерла человечность. А злюсь, что-то там я музыку писала, что-то нахуй никому не нужно. Просто стараюсь не становиться частью ни одного из этих лагерей. Не переживай, я не буду реагировать на других или кого-то ебашь. Я вымещаю на себе ярость, никто не пострадает. Психопат. Это психопат. Вы видите, по-другому пошло. Видите? А говорите, будет все то же самое. А вот. По-другому все пошло. У нас теперь альтушка и скуф. Вот такое у нас собрание сегодня. Так, вот он, скуфяра. Ёбаный пиздец. Ну что, остыл? Я быстро остываю. Но стоит вспомнить, как что-нибудь эдакое, я опять выхожу из себя.
Раньше как-то спокойнее был, меня было сложнее задеть, выбесить. Сейчас достаточно твоей скрыть понеслось. Да и надо ли оставаться спокойным? Может, может, моя ярость помогает оставаться в здравом рассудке? По крайней мере, не поклоняться солнцу, как какой-нибудь долбоеб. Как можно думать, что солнце нас спасет? Оно, блядь, нас убивает. Все идет к тому, что оно нас, сожжет нахуй. Сожгет. Но этим кочелыгам не вдомек. Нет, ладно, все, я спокойно. Все. Спасибо, что выслушал. А ты можешь нам дать провериться? Блять, ну давай, только побыстрее. Зубы. Да, похуй, на, нихуя. У тебя там коронки белые? Ну какими им быть, если я просто ухаживаю за собой? Я так-то давно думал, что если уж мои зубы такие, то пусть хоть один будет золотым. Типа, знаешь, как в кино у крутых мужиков. Ну-ка. Ногти. Ой. Смотри, какие лапиши. Бабушка в детстве говорила, что с такими руками мне дрова колоть, а не заниматься тем, чем я занимался. Ты, сука, думаешь, что я такой лапой не смогу тебе в Евлет прописать быстрее, чем ты нажмешь на курок? Давай выстрелим. А ты, блядь, вообще мудак бесчувственный. Ну и... расфасовали бедолагу. Ну, с кем не бывает. Что-то как жарко. Где Альтушка? Где Альтушка спряталась? Альтушка? Альтушка, ты где сидишь? На кухне там, рядом с пивком? Конечно, блядь, рядом с пивком присела. Погадать на картах. Откуда ты все обо мне знаешь? Ну ты смешно, это не я знаю, это звезды говорят. Ты же луна в 6-м доме с кармой Венеры. Чё, блядь? У тебя это прям написано на лице, понимаешь, да? Еще такой молчаливый. Какая карма Венеры, блядь? Был у меня когда-то один человек, такой же, как ты. Он тоже все слушал, но молчал. Знаешь, как говорится, у кого Юпитер в 8-м доме, тем лучше молчать. Это знак закрытых дверей. Ох, милый, я знала, что твоя энергия будет сопротивляться. Ну, давай проверим, я все равно вижу тебя насквозь. Зубы? Ладно, смотри. Нихуя себе зубки хорошие. Глаза — это отражение нашего космоса, а не зубы. Хочешь в моих зубах увидеть свою судьбу? Подожди, а руки покажи. А чё у нее тут вот это что, блядь, у нее вот тут вот, блядь? Только осторожно, заноза от ловца снов еще не вытащила. Это заноза? Ладно. Зубы хорошие, конечно, но может она виниры просто себе поставила, я хуй знает. О, блядь. Что надо? Просторный дом. Мне ничего не надо, да-да, понимаю. Слушай, ты дома один? Вику не обижать. Ой, спасибо большое. Вот он хочет меня обидеть. Но это вообще Майкл Питт один в один, пиздец. Я вот, а тут есть сохранение? Есть сохраниться как-нибудь? Нельзя, да, сохраниться? Просто сейчас скажем, что мы один, а нас съест. Давайте скажем, что не один. Сегодня тебе повезло. Нихуя скукурузил. Я слышу, как-то шепчется в комнатах. Но кто знает, что будет через несколько дней. Что случилось? Сил моих больше нет. Из 4 детей остался только один. Муж куда-то пропал. Сейчас бы просто лечь и поспать несколько дней. Ваши дети мертвы? Нет, вы так не говорите. Конечно, тяжело посмотреть за целой аравой, но ничего с ним не случилось. Они наверняка у моей матери. Они туда могут убежать, когда им совсем со мной скучно, или когда их отец снова пришел. Можете меня впустить? Давайте не будем впускать в этот раз. Ладно, тогда пойду попробую сейчас дойти до их дома. Может, не успею уже? Да нет, должна успеть. А куда тебе, блядь, в другой город идти? Зай. Вот этот чел. Давай в конце откроем. Так давно это было. Может, видел во сне? Возможно, мы с тобой как те рыбы. Только чьи-то воспоминания того, кого давно нет. Может, ничего уже не осталось, кроме дождя. Или даже скоро может стать. Как ты думаешь, мы уже чей-то сон или только станем им в будущем? Чей-то сон — это Джеймс у меня в голове. Вот он мой сон. Мне сегодня снились Big Time Rush. Что это значит? Это надо хорошо обдумать, если у тебя самого мысли на этот счет. Какая-то персона с котом. А где она? Дайте мне персону с котом. Больше никто не придет? Или еще кто-то придет? Ну, да сколько? Я даже от двери не успеваю отойти. Тут ты пришла. Давай, допустим, мы ее не будем впускать. А смысл? Она все какая-то депрессивная. Чем мы ее будем пускать? Она будет сидеть только плакать, блядь. Смысл нам от нее? Что случилось с этим человеком? Я ему говорила, не важно, что ты делаешь, важно, что делает твоя аура, пока ты это делаешь. Он все сомневался в моих словах. Так жизнь не прошла мимо него. А однажды закрыл глаза и представила мечту. Вложила всю энергию в этот образ. Страдание — это высшая форма радости, но я как не согласна с этим. Так. Ой, ебать, глаза-то красные. Давайте отпустим. Нравится, пусть будет Альтушка здесь. Пусть Альтушка сидит, я считаю. Кто у нас еще есть кто-нибудь? Все, мы больше никого не пустили? Верно? Это все? Это вся наша компашка на сегодня? Зубы. Желтые. Разъеб. Ой, блядь, рукам пизда.
Блядь, ну там понятно все. Я его не хочу трогать, он хороший человек, я чувствую. Я чувствую жопой, я чувствую очком, что он хороший человек. Давайте на нее еще потратим. Вот. Все нормально. Иди. Иди, мама. Доброй ночи, хуй, короче. Как ты будешь нам помогать? Соберем данные, отправим руководству. У вас есть план действий? Да. Мне нужно собираться, это ваш дом, тогда не надо, оставайтесь жильцами и другими. Если нужно будет эвакуироваться, сообщим. Коленочки трясутся, да подожди, ничего страшного не случится. Забрали нашу подругу. Забрали нашу подругу, вы видели? В обе больные. Да. Не надоело возиться? Да. Давайте, пиздуйте, впустите нас на денечек, мы долгу не... Нет. Давайте. Они в тот раз всем не нравились. Очень. Кто стучит? Что случилось? Папа убили. Почему они это сделали, я не знаю. Спокойно сидели с папой на кухне, потом мы сделали, потом я побежала, они смеялись просто. Проходи. Давайте ребенка пустим. Больше никто не придет. Так. О, бля, давайте по приколу у него подмышки попросим. Бля. А так где твоя униформа? Меня я забрала начальство, у нас сейчас нехватка снаряжения, многие погибают прямо на работе. У нас просто не хватает времени вытаскивать служивцев. В итоге пожар уродует тела, а начальство их больше беспокоит какая-то странная униформа. Они как подковы куют за указом указ. Ни в одном про человека. Хочу к маме. Надо тебя проверить. Что ты хочешь проверить? Давай с зубов начнем. Мы все, блядь. Показать вам зубы? Зачем? Мне еще молочные зубки. Я не буду плакать больше. Такие у меня. Что это значит? Все хорошо же? Можем еще что-нибудь проверить? Подмышки. Я очень устала. Можно я постою тут одна? Все, давай, блядь, показывай. Ух, мелочь. Руки. Смотрите. Вроде чистые. Молодец. Ну и давай последнюю проверку. Глаза. Ой, ну хорошенькие глаза. Ух, маленькая. Че-то мудрит, блядь, малыха. Так, ну нас двое. Посмотрим, что будет следующей ночью. И что, придет к нам? А может, у нас дома оказался гость из тех, кто это? Оп, новый. На всех лицо я бы не впускал никого, но соседу доверяю. О, здорово! Видал, что происходит? Вообще, у него футболка Амогус, народ. Как там у тебя по делишкам? Что ж происходит? Новые возможности, не видишь, что ли, нихуя? Что-то ночи бегают, светятся, а можно просто делать от души дела, да, и все. Радоваться надо, короче. И чё ты сюда приперся-то, блядь? Да ты вот тоже делом занялся, народ собираешь, что-то мутишь, движух наводишь. Мы с тобой праздник жизни устроим. Ну ладно, заходи, долбоёб. Вот эта тема. Ну все, наконец-то умный человечек попался. Привет, дружок. Отдохнуть у тебя можно? Долго шла? Да, долго ли не скажу. И как понять долго? Даже вот ты сидишь дома, все равно ходишь же. Долго ходишь? Да уж поди долго. А я дочь твоего топчу пляшу. Такие дела, дружок. Тебе надо что-то? Да, как и всем. Историй каких послушать, самой поделиться чем интересным. А там прилечь, глаза сладко закрыть. И выдохнуть как следует. Большого-то мне не надо, одно скучно, грустно. Проходи. Спасибо, дружок. Чувствую, у тебя скучно не будет. Посмотрю, хоть что делается тут. Оп. А может быть, опять остался? Или это типа... А, после этой ночи, наверное, да? Там, наверное, только несколько ночей игра держится. Вот так, ребят. Вот так, ребят. Верите, нет? Вот такая у нас игра получилась. Верите, нет? Верите, нет? Верите, нет? Вот 2 часа буквально где-то мы и постримили ее. Верите, нет?